Что может произойти с кирпичным камином за 2 года эксплуатации? Этот камин, который вы видите, а также дровницу и бар я делал из одного и того же кирпича 2 года назад. На момент стройки дом был на стадии ремонта, но сейчас он уже введен в эксплуатацию. Этот камин имеет высоту около 5 метров, а размер портала практически метр на метр. За 2 года эксплуатации камин находится в прекрасном состоянии. И, кстати, по словам заказчика, этим камином они обогревали эту огромную гостиную в моменты, когда не было электричества и основного отопления. Вы можете видеть, вокруг камина мы сделали обрамление из кирпича. Кроме красоты, это еще служит противопожарным целям. Напишите в комментариях, как вам такой камин и хотели бы вы себе такой.